Привет, друзья! Вы на канале Елена из Минска. Сегодня у нас четверг, 19 июня. Вы меня потеряли, а я тут. На часах у меня 21:32. В гадюке идет очередной трындец. У нас ветродув, у нас холодно. Я вам толком ничего даже не снимала. Не пионы свои шикарнейшие. Смотрите, какая красота. Я много чего еще не сделала. Хочу здесь вот часть заменить, хост. И вот здесь хочу выдрать нарциссы, потому что все равно под открытием они мучаются весной. И посадить здесь, продолжить хостами. То есть вот эту вот белую аллею продлить. Вчера драла все до безобразия. Хочу вам показать красоту. Кто помнит мою розу на заправке? Восточный экспресс. У меня эта красота есть с первого раза. Тут я просто продрала. Невозможно даже тяпку всадить, потому что там сплошные луковицы. И за счет того, что постоянно полишь там, земля вычерпана. Вот видите, начала было садить. Сейчас надо это все выдрать, распотрошить и продлить. Закончить цикл, скажем так. И долго думала, куда мне приткнуть нарциссы. Ну, придумала. Короче, буду выдирать тюльпаны и нарциссы. Бронзовки в этом году лютуют. Ну, здесь уже отцветает. Плюс дожди у нас, наверное, не было дождей буквально 2 дня. И то дочка приехала и набегами туда-сюда, туда-сюда. Говорит, то капает, то не капает. И рванула мне, дополола 2 теплицы, выполола грядки. Пойдемте, вам покажу. Все стоит колом. Холодрыга днем выше 20. Это считанные минуты, считанные дни. Смотрите, у меня полочка продлилась. Здесь у меня дыни, холодно, сыро. Ну, тут в теплице более-менее, но все равно холодно. Здесь вот так у меня дружная семейка, базилик. На тебе, Боже, что мне не гоже в ногах. Есть у меня уже и острые перчики есть. Вот видите, заморские. Кстати, в этом году вроде бы как я, ребята, нашла управу на тлю. Так что пока все хорошо. Картошка вот за 2 дня, что было вот выходные более-менее солнце, температура у нас поднималась до 26, поднялась вот чуть-чуть, и то через ряд. Кстати, королева Анна, сорт, не очень любит влажную погоду. Она очень болеет от влаги. Да, даже капуста, посмотрите. Все срывает. Ветродув такой, что все срывает. Сейчас вот это подправлю. Кабачки мои. Тот, который был с краю, лежал на нем укрывной, он, конечно, ему тяжко, да плюс за забором. Тот, который поближе к солнышку, вот видите, вроде бы и ничего. Лук из рассады. Здесь разных сортов. Сортов, наверное, 4, плюс от производителей, наверное, были. Тоже ведут себя по-разному. Из 10 растений фасоли вот вылезло 2 штуки. Озолотила. Лук эксибишн. Кто у нас тут? Тетрадку смотреть. Ну, смотрите, есть всякие. Есть 2 вздоха до смерти, есть уже вот такая. Здесь, конечно, беда бедовая с открытым грунтом. Кто говорил, девочки, мне нафига тебе теплица, оно все и так растет.
Ну, не знаю, не растет. Батат я садила в грязь. Теперь у меня здесь болото. Не знаю, девочки, подсказывайте. Алла мне продырявит, чтобы вода сошла. Но туда тут такая пленка вообще страшненькая, тонкая. Короче, какое-то дерьмо полнейшее. Здесь все колосится. Пытаюсь вечером после работы хоть что-то подвязывать. Вот видите, тут немножко прорезала. Почему говорю, что запад-восток не лучше? Видите, двухметровые не вытягивают. Даже полторачки дают тень. По томатам я видела тут тоже томаты. Туда даже не полезу, потому что буду как кикимора зеленая. Баклажаны мои. Баклажанчики мои обрастают. Смотрите. Где вам тут показать? Тут и трава, конечно. И вот они. И пытаются цвести. И пытаются оплодотворяться. У нас обещают 12 градусов. Хотела накрыть, но понимаю, что это только будет ломка растений. Здесь надо тоже траву выдирать, чтобы плитку положить. Плитку купили, но пока не получается. Надо косить уже. Здесь у меня гномы. Вот, смотрите. На улице тот, который я говорила, Дедушкино сердце, серия эта новая, что я вам говорила, 2 вздоха до смерти. Вот, девочки, вот и мальчики, 2 вздоха до смерти. Надо днище им, ноги им оголить. А я не успеваю. Клубника надо покупать рассаду, потому что, во-первых, ей 4 года, во-вторых, она вот такая корявая. Нематода пролита, трипс пролит, паутинный клещ пролит. И она, конечно, не выдает своих характеристик в этом году полностью. Даже моя дачная дикая лучше сортовой сейчас. Чеснок. Я не знаю, что там будет в луковицах, но вот. Сорта у меня здесь разные. И тоже по-разному себя ведут. В основном ведут себя хорошо. Толстенные, красивые. Ну, честно говоря, когда такая толстенная рассад, растение, тоже, с одной стороны, он напитан влагой, как он будет храниться. А вот здесь у меня ракомболь, плюс у меня здесь яровой посеянный, посаженный под зиму. Он уже весь стрелкуется. И тут немножко озимого еще. Стрелки я пускаю на соус. Чеснок, стрелки, грецкий орех и там сметана, чуть майонеза для растительного масла, чуть водички взбиваешь, получается шикарное. Вот. Здесь обычно низкорослые, туда я даже к забору не пойду. Лук. Это обычный лук. Мы с дочкой в этом году покупали в 2 руки, поэтому набрались как дючки. Он у меня тоже разный, смотрите. Разные сорта и разное поведение лука. Вот. Смотрите, как заметно. Видите? Разные. Так. Вот этот маточники я отсаживала от сортового, который был у меня в 2021 году. На следующий год я отсадила себе маточники. Потому что, говорят, что эти заморские сорта надо каждые 2 года обновлять.
Из 3 грядок у меня выжило только вот 2. Тут практически там, где-нигде растения. Вот, которые второго сорта. Видите, как разница? Вот еще один сорт. И вот смотрите, один ни жив, ни мертв. Второй красопет. Что у меня здесь? У меня здесь гадюшник, который надо подвязывать. Я тоже ничего не успеваю. Так же, как и вы. Абсолютно не успеваю. Здесь у меня остатки перца. Я ждала ремкомплект. Высадить его некуда было, там все нормально в теплице. Посадила здесь. Вот эту ночь плюс 11, плюс 12. Дожди, я ничего не укрываю. Здесь у меня тоже был черный укрывной. Я его сняла, учитывая, что очень большой выпад рассады. И у нас здесь лук. Ничем не буду укрывать. Пускай как хочет, все растет. Девочки, иногда надо ситуацию отпускать. Потому что природа такое дело, что ничего ты не сделаешь. Она сильнее нас. Так а стоит ли трепать нервы? И все-таки теплицы свое дело делают. Подождите, я закроюсь. По перцу я сейчас работаю биотой. Потому что здесь уже вовсю завязи. Я даже уже местами я не убирала коронные. Где-то убирала, где-то не убирала. Потому что, ну, как ты его берешь, когда он уже, вот, видите, висит. Вот. Макушки нормальные, но они все заложили цвет. И от того, что холодно, они стараются быстрее дать плоды. То есть, когда им тепло и хорошо, они растут вверх. Типа, еще дофига тепла, нам еще всего хватит. Но у нас холодно, сыро. И самое главное, знаете, что холодно? С теплицы не так страшно, что холодно, как страшно, что нет солнца. У нас очень мало солнечных дней. Мой дрыщ, который тут был, я его, короче, выдрала. И учитывая, что у меня оставалась хорошая рассада, я посадила рассаду. По поводу поверья метаризиума. Я брала наши желтенькие баночки. Я возилась с рыжими этими муравьями. Метаризиум при перекопке я садила. Ничего. Все насекомые, все ползали. Ни хрена не работает. Муравьин, великий воин, 2 видов у меня был. Я просто тюбики вот размазывала. И то я делала несколько раз. И вот я уже опять отсаживала. Потому что они нет-нет, да, появляются. В выходные, если будет здоровье, я займусь перцем. Смотрите, какой болтается. В моих условиях мучеников, которые рассада разношерстная, потому что разных сроков. Самый поздний у меня был 29 марта посев перца. Это все-таки поздновато. Он где-то вот конец мая, июнь был вот более-менее. Но все равно не то, что я люблю. Я люблю немножко другой уровень рассады. Как раскачать перцы? Как не дать им застопориться в шапке и все-таки вывести их на вторую волну? Ну, можно убрать коронный цветок. Здесь вот видите, я начала. Часть я прополола, часть мне дочка полола, она не формировала. Видите, я оголять начала низ. То есть, вот видите, нижние листья вот я удалила. То есть, фактически, здесь
В выходные все удалю до развилки. Оставлю, может, вот 2 листика вот этих вот. Фактически надо так. Цветок и листик к нему. Видите? Вот цветочек. И вот этот лист, который идет от него, он питает вот этот цветок. Если мы пролезем сюда, смотрите, видите, цветочек, листик, а вот это слепой пасынок. Вот это дармоед, который идет внутрь. Его берете и просто отламываете. Вот. Вот это дармоед, он вам плодов не даст. Тем более он идет внутрь. Вот вы сейчас можете, у кого кусты побольше, смотреть, если вот идут такие пасынки внутрь куста, и вы видите, что ничего на них нет, вы можете смело их откусывать. И если вы видите, что вот идут листья, видите внизу пасынки, вот это тоже, оно очень легко отламывается, не надо никакие ножницы, просто их в бок, не на низ, а в бок заламываете. Вот, и оно очень легко отламывается. Вот, видите, вот я в бок раз и потихоньку оголяю. Вот этим оголением ног вы дадите старт растению для макушек и дадите старт завязи наливаться. То есть вот этот нижнее так скажем, облупливание дает старт вверху. Все вот эти пасынки, которые идут вот снизу, все это удалять. Это я все буду делать в выходные. Поэтому здесь у меня все хорошо. Кусты разные. И по завязям. Но я говорю, что я из-за этих дурных хлопот, то, что меня улица поджимала, я ничего, макаронные цветки не удаляла. Вот сегодня холодно, я закрою двери. А так у меня все время они были настежь открыты. Вот, поэтому предстоит мне раздобыть клубнику сортовую. Вот смотрите. Виктория, старый советский сорт. Диночка, тебе спасибо. Шикарно. И вот я его отсаживала. Пчиха подмерзала 3 раза у меня. Цветы мерзли. Здесь помидоры, которые мне не хватило Виктории. Вот, смотрите. Кусты зашибательные. Все-таки заморские надо прикрывать. Ну, зато они красивые, крупные, вкусные. Хотя Виктория очень сладкая. Зато вон лес какой, гляньте. 1 раз обрабатывала чеснок от гнилостных. Почитайте для чеснока. Ну вот, косили. И опять надо косить. Огурцы отсаживала 2 раза. Уже 3-й раз посадила в рассаду, в баночку под пленку. А дочь приехала, у нее было немножко отпуска осталось. И она меня, как сучку: мама, я должна тебе успеть все помочь. Девочки, я просто приползала. Вот, мои огурцы даже здесь под домом не всходят. Ничего нет. Задрали. Короче, я решила, что против ветра идти сложно. Поэтому поткнула и хрен с ним. Вот здесь тоже. Здесь даже такая была сырость, что я не успела положить укрывной. Я посадила фактически в дерн. Просто конусом посадила. И сеном скошенным же здесь и прикрыла. Вот мне выходные занятия будут здесь прополоть. Ну как прополоть? Большего повырывать и накрыть все скошенной травой. Благо вот идет. Звезда моя сидит. Поэтому, ребята, я никуда не пропала. Просто все сухое окно выходных я пыталась драть грунт открытый. Но, честно говоря,
что я драла, что не драла. Вот в эту клумбу я еще не залазила. Кстати, флоксы, смотрите, несмотря что сырость и то, что была мучнистая роса на каком-то там сорняке, держатся ничего. Они у меня тоже сидят в дерне. Сами себе вырастают, сами себе скашивают. Вот, кстати, хороший бабушкин цветок. И красивый, беспроблемный. Вот мои любимые рисы. Короче, тоже колхозная красота. Сарай разбираем потихоньку. Выволокли вывороки. Дырявые. Мальчишки мне насверлили отверстие внутри, внизу. Вот ткнула. Вот буквально пару дней назад. Вот так. Поэтому не паримся, не переживаем. Ну, значит, заслужили. Значит, мы заслужили, ребята, такого. А еще моя прошмандовка открывает двери. И на корм кошачий собирается вся деревенская свадьба кошачья. Все, мне тут поворочили. Муж сделал девайс, потому что кошка открывает двери. Теперь я прищемливаю пальцы. Вот. Покажу вам еще. Отвоевала у своих. Вот мальчишкам уже ничего не надо. Девочки, а-ля СССР, 50+, а то может и 60+. Гляньте, что мы выкопали. Ой, смотрите. Санки. Так что, смотрите, какая красота. Муж говорит, с зятем выкинуть. Я говорю, какое выкинуть? Вот, пока ничего не рассаживала еще. Все вот приткнула тут. Эти у меня, несмотря на холод и все, цветут, с ума сходят. А я, кстати, часть растений всегда оригиналы держу дома, чтобы у меня был чистые маточники. Что если с этими что-то случится? Смотрите. Вот. Еще хочу вам показать тлю. Тле рознь. На деревьях тля бывает. Сами знаете, да? Почему говорят, что ты паришься со своей тлей? Что ты смуту наводишь? Смотрите. Вот это после тли. Видите, как пропадает? Смотрите, макушки нет. Листья не развернулись. Даже несмотря на то, что там уже ничего живого нет. Ну. И еще, смотрите. Те кусты, которые розы, были чуть-чуть. Все нормально. Видите? Они все с бутонами. Там, где была тля, моя серебряная тля, макушек нет. Почему я и вам говорю, что если у вас на перце такой будет, то если вы будете фигней всякой поливать, у вас не будет макушек. А у нас перцы где? На макушках. Видите? Где была тля, все точки роста съедены. И пошли все отрастать пасынки. Вот вам и тля. И, соответственно, тот, который куст был, вот один был у меня, загадюшниковый, и был второй. Они у меня не цветут. У них были сожраны точки роста. Где вы видели тлю, чтобы съедала точки роста настолько, чтобы ничего. А там, где были чистые, вот идет. Это флоримбудда и чайно-гибридная. Если что. Вот видите. Сделала вывод, что в апреле, когда тепло, залезьте в укрытие и сильным Би-58 и или его аналогами, или еще чем-то таким ядреным, протравить верх и грунт, потому что личинки могут зимовать в грунте, которые потом будут вылетать. То есть открыть, протравить и закрыть, не подкармливая. Потому что вот этот момент под укрытием мы не видим, а оно там есть. Вот это я себе взяла на вооружение.
Поэтому заканчиваю с вами на такой ноте красивой. Уже у нас темно, 21:57. Вот я быстренько с вами пробежалась, рассказала, что я жива и здорова, помята жизнью, работой, огородом и давлением, но все потихоньку делается. Девочки, еще раз говорю, хрен с ним. Вы живите по такому принципу, как и я. Я сделала все, что могла. Сколько мне хватило времени, сил и средств. Я сделала все, что я могла. И не переживаем. Будут живы, будем хорошо себя вести, значит, следующий год нам погода будет сприять для наших огородных справ. Поэтому выдыхаем. Сколько будет, столько наше. Не переживаем. Главное, не переживайте. Я не верю людям, которые показывают, что все красиво и все растет и буяет на легких удобрялках и травилках. Нет, ребята, у меня ничего не работает. У меня реальный огород, и я показываю реальное то, что есть. А есть то, что и болеет, и погода нелетная, и чем ты тут не пырскай, не корми и не танцуй, если нету солнца, нету теплых ночей, так тут хоть что хочешь делай. Ты можешь тут плясать, любыми бубнами трясти. Хотела бутылку снести. Ты можешь тут делать что угодно, но у тебя ничего не будет расти. Потому что всему живому надо не наши удобрялки с вами, дорогие или дешевые, а надо простое солнечное тепло. Просто тепло. Теплые ночи и солнце. У нас земля не просыхает. Как проверить на агроткани? Поливать, не поливать? Смотрите, я прохожу, а у меня мокрые следы. Мы окучивали, просто как глиной замазали, и все. У нас такой квач на моем песке. У меня, девочки, не глина, у меня голимый песок. Но, тем не менее, даже он уже захлебнулся. Ну, главное, чтобы руки-ноги работали. Все переживем. Все, всем пока. Всем хорошего дня или хорошей ночи, кто когда смотрит. Главное, будем здоровы. Остальное приложится. Все, пока.